Всем добрый день. Сегодня у нас на ремонте такой телефончик Redmi Note 7. Его переехало машиной. Вот что мы видим в результате: стекло камеры, задняя крышка, дисплей, и здесь на корпусе даже кнопочка вот вылетела. Вот. Так как человек еще захотел его переделать в черный цвет, уже приобрели ему сразу рамку с кнопочками. Это у нас дисплей для него, черная кнопочка тачскрин, это подпечатка пальцев, задняя крышка тоже черная, держатель под слот сим-карт черного цвета и стекло камеры. Вот. Сейчас буду потихонечку его подогревать, разбирать, и будем все это дело менять. После переезда машины, на удивление, телефон еще подает признаки жизни, даже звонит, пытается моргать разбитым дисплеем. Вот, ну, как бы что-то даже самое удивительное, он даже практически не погнулся. Приступаем. Сразу начну маленькие элементы перемещать в новую среднюю часть, чтобы не терять.
Достал я сеточку динамика с предыдущего экрана. Теперь можно приступить к вклейке экрана. И оставляем так минут на 40, можно на час. Ну а пока клеится экран, будем пробовать менять стекло камеры. Очень оно тут страшно, сильно прям потрескалось. Не знаю, как-нибудь сейчас будем снимать.
хоть и есть скотч, но на всякий случай я по углам все равно промажу клеем, чтобы оно крепше держалось. Все, телефончик готов, звонит, пишет, камера работает, все работает.